Использовал ли ты белый шум, когда укладывал ребенка спать? Меня зовут Лариса Пульна, акушерка-перинатальный психолог. Белый шум – это шум, который не несет в себе никакой информации. Ну, к примеру, шум дождя или шорох листвы. На самом деле это просто фоновый звук. Ребенок после 3-4 месяцев очень реагирует на звуковые колебания громкости. И вот здесь именно белый шум тебе будет помогать в том, чтобы он засыпал. Напиши в комментариях, использовала ли ты белый шум, когда укладывал ребенка спать. В шапке профиля есть ссылка, нажимай, можешь записаться на онлайн-консультацию, готова ответить на любые вопросы.